Привет, вы на канале Злата Лайк. Пока что у меня была только одна рубрика, как мы играли в книжку с играми. Но сейчас я хочу сделать вам приятный сюрприз, сделать мультик про куклу, историю, сказку. Так что смотрите, что с ними приключилось. Доброе утро. Вставать уже пора. Почему я сплю тут? Да потому что в моей приехала подружка Диана. Ее поселили в комнате, где обычно спит моя сестра. А моя сестра легла спать в моей комнате. И мне выделили зал. Эх, еще ночь. Вот надо бы уже еще спать, но я встану. Раз ботинка. И два ботинка. Ну и вот уже готово. Можно попрыгать на кровати. Хотя нет, надо ведь еще переодеться. Ну давайте. Опа! Ну вот, я уже переоделась. Вот такой у меня красивый костюмчик. Так, надо бы почистить зубы. Да только ящик наверху, а я внизу. Не достать. А вы пока что посмотрите и скажите мне, когда они проснутся. Потому что до ящика с зубной пастой, зубной щеткой я не достану. Знакомьтесь, это подруга Ханибан Диана. Обладает скверным характером и довольно не любит ее младшую сестру Лил Гуди. А эта сестра Лил Гуди Ханибан. Она тоже не очень любит свою проказницу-сестру, хотя это достаточно понятно, потому что однажды она испортила ей, потому что однажды Лил Гуди испортила ей косметику. Это Лил Гуди. Девочка 7 лет. Любит заматывать волосы в бигуди. Любимые цвета розовый и рыжий. Хотя больше любит розовый. Любит классный декор и пижамные вечеринки. Любимая еда попкорн. Ну да, а что еще? Ребята, у меня получилось достать из этот ящик. Так, зубные щетки. Сейчас сюда положим. Ать. Двать. Намажу розовую пастой и почищу зубки. Опа, и намазали. Ну все, теперь можно чистить зубы. Теперь надо все это смыть. Ну что, зубы почистила, маска для волос не помешает. Опа! Ну да, соглашусь. Выглядит странно. Я не совсем равномерно и отлично размазала все. Надеюсь, все будет отлично. Так, я проснулась. Надо приодеться, причесаться. Хопа! Ну что ж, я готова. Ой, а что это тут валяется? Здрасте! Что это за штука? Боже, еще волосом не тяпнула. Что это? Она так испугалась. Я просто маску убежала куда-то. Эй, подружка, ну вставай.
Ну что она не встает, там чудовище. Что случилось? Там на кухне огромное страшилище. Эй, ты в порядке? Что там за страшилище такое? Ну-ка. Так, а что это тут все валяется? Привет! Что это они все странные такие? Пойду-ка в отражение посмотрюсь. Надо срочно это все смыть. Так, смыла. Волосы вроде бы мягкие и классные. Надеюсь, девочки меня узнают. А вообще, пока-пока. Вы были на канале Злата Лайк. Всем до новых встреч. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.